Мы не мешаем природе, мы только помогаем ей. Если заниматься органикой правильно, то, я думаю, это даже проще, чем химия. Сложнее она в плане ручного труда. Обрабатывать землю, борьба с сорняками, прополка, все это ручной труд. Мы выращиваем четыре вида ягоды. Это голубика, малина, курника и ежевика нашу ягоду мы можем спокойно продавать. Я знаю, что любой ребенок съест ее, и никакой аллергии не будет, ничего, потому что выращиваем эту продукцию без химии. После того, как люди узнали нашу ягоду, им понравилось, мы начали понемногу приучать их к овощам. Это огурцы, помидоры, черри, тыква, виноград наверное, трудом, заботой, да, вот от этого, может быть, ягода и получается вкусной. Ну, я не знаю, наверное, от нашей любви к ней, может быть. Надо работать просто, и все. Надо любить это дело. Наверное, болеть за него душой, чтобы получать замечательный результат и радоваться этому. Меня зовут Алексей Трегубов. Я занимаюсь выращиванием органической ягоды и органических овощей.